Sono Ambra Vismara e sono l'export manager della ditta Vismara Design. Меня зовут Амбра Визмара, я экспорт-менеджер фабрики Vismara Design. La ditta Vismara è situata in Brianza, a Seveso precisamente. Siamo specializzati in mobili per il complemento d'arredo e quindi tutto ciò che riguarda l'home living. Мы находимся в регионе Брианца, Италия, непосредственно в городе Чезана. Мы производим мебель, которая предназначена для гостиных комнат, для жилых, будем так говорить, помещений гостиных. Il prodotto principale della nostra collezione è l'home cinema, movimento statico, al centro stanza. То, что мы производим, это мебель основной вид производства, это мебель для телевизоров. Соответственно, они могут быть как и в движении, так и монолитно стоящие. Realizzato in vari stili, in varie finiture e in varie forme. Мы производим это в разных стилях, в разных отделках, разные формы. Allora, questo prodotto è un prodotto nuovo, esclusivo per questa fiera. La particolarità è il camino a bioetanolo. Вот это сзади нас находится новая модель. Новинка данной модели – это камин, который на биоэтаноле. Dunque, il camino a bioetanolo permette di avere un camino in casa anche se non c'è tutto l'impianto di areazione necessario. Данная модель – это не только предназначена для телевизора, но также люди могут иметь в доме камин, который не несет за собой, например, там всей системы каминной, которая нужна вот в общем. Да? Здесь это камин на биоэтаноле, то есть он может стоять даже посередине комнаты. Praticamente il camino viene alimentato da un bioalcol. То есть данный камин заправляется определенным средством, биоалкоголь. Produce calore, ma non produce nessun odore. Этот камин, он может отапливать помещение, но он не имеет запахов, не имеет никаких таких вредных последствий. Abbiamo la televisione che sale e scende. Здесь предназначен в этой модели механизм для телевизора, который поднимает телевизор и прячет его, например, в камин. E in più abbiamo poi tutti i complementi in abbino, quindi colonne. Также есть много разных аксессуаров, которые предназначены для гостиных, которые можно расположить, например, по периметру комнаты. Tavolini, разные колонны, аксессуары для каминов, для столов, маленькие столики, зеркала. Negli ultimi anni ci siamo specializzati anche nella realizzazione di divani. И в последнее время мы стали производить также диваны. И на диванах есть декоры, которые соответствуют коллекции рам для телевизоров, которые мы предлагаем.